Добро пожаловать на наш YouTube канал Hardress Info, и в этом видео мы с вами будем проверять микрофон на наушниках Redmi Buds 6S. Для этого в первую очередь я одену данные наушники, и у нас будет три записи. Первая запись будет обычным голосом, вторая запись у нас будет тихим голосом, и третья запись я включу на нем шумоподавление и включу шум города. Давайте начнем с первой записи. С первыми прохладными ветрами осень незаметно вступает в свои права. Листья деревьев окрашиваются в яркие оттенки желтого, оранжевого и красного, словно природа решила примерить новый наряд. Вечера становятся длиннее и тише, воздух наполняется особым свежим ароматом. Люди постепенно достают теплые шарфы, и курки мечтают о чашке горячего чая у окна. И давайте сделаем вторую запись. С первыми прохладными ветрами осень незаметно вступает в свои права. Листья деревьев окрашиваются в яркие оттенки желтого, оранжевого и красного, словно природа решила примерить новый наряд. Вечера становятся сильнее и тише, воздух наполняется особым свежим ароматом. Люди постепенно достают теплые шарфы, и курки мечтают о чашке горячего чая у окна. И давайте на третью запись я включу шум города и включу шумоподавление. И начну запись. С первыми прохладными ветрами осень незаметно вступает в свои права. Листья деревьев окрашиваются в яркие оттенки желтого, оранжевого и красного, словно природа решила примерить новый наряд. Вечера становятся сильнее и тише, воздух наполняется особым свежим ароматом. Люди постепенно достают теплые шарфы, и курки мечтают о чашке горячего чая у окна. И давайте остановим записи, отключимся от данных наушников и прослушаем все записи. Начнем с первой. Вечера становятся длиннее и тише, воздух наполняется особым свежим ароматом. Люди постепенно достают с первым прохладным ветрами, природа решила примерить новый наряд. Вечера становятся сильнее и тише, воздух наполняется особым свежим ароматом. Люди постепенно достают теплый шар. И подводя итог, можно сказать, что микрофон в данных наушниках хороший, с включенным шумоподавлением не слышно шум города, либо если вы будете работать в офисе, не будет слышно офис. Большое спасибо за просмотр этого видео, ставьте лайки, подписывайтесь на наш YouTube канал и до новых встреч!